Всем привет, мои дорогие друзья! Я хочу рассказать о самых шокирующих моментах между Чингуком и Тэйхёном, но перед этим я должна предупредить вас о важных вещах. Дисклеймер. Данный материал носит исключительно развлекательный характер и никак не желает оскорбить кого-либо. Все, что здесь будет сказано, является исключительно моим мнением. Я не заставляю вас ли поверить в это, примите это во внимание. Сегодня мы поговорим о топ-10 самых шокирующих моментах между Тэйхёном и Чонгуком. 10 место. Тэйхён не выдерживает. Чонгук, расхаживающий с голым торсом, сначала взбудоражил мысли Милого, а когда тот не выдержал и пустился во все тяжкие, Чонгук резко стал скромником. Получается, сначала соблазнил, а потом убегает. К Тэйхёну претензий нет, он как человек любящий просто не выдержал. Еще бы, когда перед тобой такое сокровище маячит перед глазами. Ах, как же жаль, что Чонгуки слишком сильный, и у Тэйхёна не получилось полностью распахнуть куртку. Надеюсь, что Тэйхён не приложит все усилия, и в следующий удачный момент закончит начатое. Ребята, я хочу вам сообщить, что на моем канале на Бусти вышел новый обзор на тему «Истерика из-за фотографии Чимина и Чонгука. С чем или с кем было связано эмоциональное состояние Чонгука после концерта?» Ссылка на канал на Бусти будет в описании к видео и в первом закрепленном комментарии. 9 место. Любимый не оставит в беде. Для Тэйхёна Чонгук это не просто коллега. Это человек, за чью безопасность он несет персональную ответственность. Во время фристайла под бади-ту-бади Чонгук не подрасчитал свои силы и упал на пол, а заботливый муж сразу же поспешил к нему на помощь. Отметим то, что Тэйхён изначально смотрел на Чонгука, его взгляд всегда на нем. Он увидел, что любимка упал, и сразу же протянул к нему свою руку. Его искреннее желание помочь, поддержать, убедиться, что с любимым все в порядке, говорит громче любых слов. Как же хорошо, что они есть друг у друга. И еще одна милая деталь в этом моменте. Чонгук уже собирался вставать, но увидел руку Тэйхёна и лег обратно. Захотел, чтобы Мила ему помог встать, почувствовать его тепло. Ах, любимые милашки. 8 место. Вайб парочки. Нет более целеустремленного и старательного мужчины, чем любящий мужчина. То, как сосредоточенно Тэйхён боролся с рубашкой Чонгука. Решительно схватил руку Чонгука и очень старательно пытался застегнуть кнопку на рукаве. Чонгук, судя по жестам и мимике, предлагает ему сдаться, понимая, что не получится. Но Тэйхён до последнего борется с этой кнопкой. Ах, ну как же сильно он хотел ему помочь, хотел быть нужным. Кто-то другой давно бы сдался, но Тэйхён не хотел быть полезным для него, для того самого, чье мнение важнее всего. Я не совсем поняла, но кажется, там невозможно было что-то сделать. Если бы было возможно, Тэйхён бы это сделал, я не сомневаюсь. 7 место. Тэйхён, который не стесняется превратиться в стул для любимого Чонгука. Тэйхён не боится выглядеть нелепым, когда дело касается Чонгука, а Чонгук всегда поинтересуется у него, действительно ли эта жертва того стоит. Тэйхён ждет, пока Гуки сядет на его спину, однако Чонгук не торопится это делать, а интересуется, можно ли это сделать, все ли будет в порядке. Он посидел несколько секунд, а потом встал и придержал Тэйхёна за руку.
О боже мой, Мишка подставил свою спину, а Гуки даже в такой игривой ситуации остается с собой, внимательным и уважительным к Тэйхёну. Он не просто запрыгивает, как слон на дерево, он словно ищет одобрения, проверяет, комфортно ли Тэйхёну, готов ли он принять такой вес. Это показывает, что даже в их самых ребячливых играх между ними сохраняется глубокая связь и взаимное внимание к состоянию друг друга. 6 место. Есть сомнение, что это было случайно. Когда мы уже были готовы к очередному романтическому моменту, как Чонгук свернул не туда. Да, можно сказать, поворот не туда. Чонгук движется прямиком на Тэйхёна. Тэйхён уже размечтался, заулыбался. Мы тоже, естественно. И потом Чонгук опомнился. Ой, нас пока видно. На первый взгляд кажется, что Гуки просто задумался и чуть не врезался в Тэйхёна. Но так ли это? Есть сомнение, что Чонгук не видел Тэйхёна. Мы скорее поверим в то, что он думал, что кулисы уже опустились. Мне кажется, что Тэйхён уже был готов к приставаниям Чонгука. 5 место. Восхищен, как и всегда. Чонгук уже не знает, что с собой делать. Тэйхён такой озорной и прекрасный, что у Чонгука ёкает сердечко. Дорогой дневник, мой Тэйхён сегодня был в образе модели. Я так был впечатлен им, что у меня защемило в сердце. Мой Тэйхён совсем не щадит меня. Дорогой дневник, мой Тэйхён не дает мне расслабиться. Он такой окрыленный и чистый, он такой очаровательный и милый. Я снова сегодня пялился на него у всех на виду. Тэйхён просто существует, веселится и улыбается, а Чонгуки перед всеми палится, пуляя сердечками из глаз, глядя на него. 4 место. Видим разницу. Иногда не нужно слов, чтобы понять, кто для человека на самом деле важнее всего. Чонгук никак не реагировал, когда говорили другие мемберы, но как только Тэйхён не заговорил, Чонгук тут же засиял и заулыбался. Эта разница в поведении – самый честный маркер чувств. Это тот самый момент Вигу в действии, когда все становится понятно без лишних слов. Чонгук может слушать кого угодно, но по-настоящему слышит и видит он только одного – Тэйхёна. 3 место. Пока флиртовали, отлупили лидера. Когда Вигу загорелись эмоциями друг к другу, а между ними стоит Намджун. Вот Намджун и получил. Сначала от одного, а потом от другого. Эх, железные нервы у Намджуна. Это не злое намерение, конечно. Это следствие той неудержимой волны эмоций, которая захватывает Тэйхёна и Чонгука, когда они пересекаются. Намджун в очередной раз стал невольным свидетелем и жертвой любви Вигу. 2 место. Чонгук скучал по Тэйхёну. Ах, как же наш Гуки страдал из-за того, что его любимый улетел на время в Париж. Запустил эфир, на котором грустил, но пытался показать, что все нормально. Выпивал от тоски, пел романтические песни и думал о Тэйхёне. Просто взял и заговорил о неделе моды. Тэйхёну нравятся такие мероприятия. Он чувствует себя как рыба в воде, а мне это все тяжело дается. Вокруг так много людей, и я стараюсь ни с кем не пересекаться взглядом. Он снова показал, как хорошо он знает характер Тэйхёна, что он с мыслями о нем. Тэйхён тоже скучал по своему зайчику. Оставил комментарий к танцевальному видео Чонгука. «Ты выпил?» На что Гуки ответил: «Я выпил, как мне теперь танцевать?» Ах, ну прям семейные люди.
А еще, что тоже очень мило, Чонгуки оценил фотографии любимого с Парижа. Так уютно от всего этого становится, правда? Первое место. Семейное развлечение. Когда Вигу заселили в разные номера. Тэйхён. Скрытый талант? Гуки. У меня тоже? Лежат себе в своих номерах, тоскуют друг по другу и смотрят сторисы друг друга. Я надеюсь, что после этого они показали свои таланты друг другу в одном номере. На этом я заканчиваю свой топ. Обязательно дождитесь продолжения. Пока!